Всем привет! Сегодняшнее видео о последних днях Сергея Есенина в ленинградской гостинице «Англитер». Со слов свидетелей, я предлагаю вам посмотреть этот отрывок из YouTube, при помощи которого вы можете сформировать для себя какой-то ответ, что это было и как это было. Хотел бы, чтобы вы создали свое собственное мнение. Итак, посмотрите это видео свидетельство. Хочу задать один вопрос. Последние часы Есенина в ленинградской гостинице «Англитер». Он был один или нет? И почему его нет в списках гостиницы? А вот свидетельство Николая Алексеевича Клюева, который рассказывал о своем последнем посещении Есенина художнику Николаю Минху. Я коротко зачитаю. Вот что Клюев ему рассказывал. Вечером накануне его смерти меня точно кто толкнул к нему. Пошел я к нему в гостиницу, в Англитер этот. Гляжу, в номере дружки его сидят. На столе коньяк, закуски, на полу хлеб, салфетки валяются. Кого-то, видать, мутило, в свином хлеву чище. Ох, думаю, зря пришел. Дружки его увидали меня, и как жеребцы заржали. Кутя пришел, Кутя. Я их спрашиваю, Сереженька-то где? А они толкать меня в дверь зачали. Иди, говорит старик, иди. Он ушел и придет не скоро, баба его увела. А на кровати смотрю, вроде человек лежит, одеялом с головой укрыт, храпит вроде. Я хотел было глянуть, кто это. Да они меня не допустили. В зашей вытолкали. А на утро слышу, Сереженька повесился. Угу. Вот такая картина, не отраженная ни в каких протоколах, ни в каких документах дела, и в частности самого Клюева тогда даже не допросили. Угу. Хорошо, значит, если все-таки вы поддерживаете версию убийства, да? Во всяком случае. Итак, вы посмотрели это видео, у вас наверняка сложилось какое-то впечатление, может быть, будет пища для размышления. По этому поводу я просмотрел тоже этот фильм, он мне очень понравился. И я написал небольшое стихотворение, посвященное этим последним часам Есенина в Ленинграде. На этот счет, глядя через призму времени. Стихи следующие. «Меня ушли, и я за это не в обиде. За что мне обижаться на глупцов? Они пророка и поэта своего убили, моим друзьям, всем преподав урок. Не принимай, мой друг, чужой игры». И будь подальше от всякой голодьбы. А сейчас я вам предлагаю послушать другие стихотворения замечательного Есенина в моем исполнении. Хорошего вам просмотра и прослушивания этих удивительных, классных стихов. Отговорила роща золотая березовым веселым языком, и журавли, печально пролетая, уж не жалеют больше ни о ком. Кого жалеть, ведь каждый в мире странник пройдет, зайдет и вновь оставит дом, а всех ушедших грезит коноплянник с широким месяцем над голубым прудом. Стою один среди равнины голой, а журавлей относит ветер вдаль. Я полон дум о юности веселой, но ничего в прошедшем мне не жаль. Не жаль мне лет, растраченных напрасно, не жаль души сиреневую цветь. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Не обогрят рябиновые кисти, от желтизны не пропадет трава. Как дерево роняет тихо листья, так я роняю грустные слова. А если время, ветром разметая, сгребет их все в один ненужный ком, скажите так,
что роща золотая отговорила милым языком. Заметался пожар голубой, позабылись родимые дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Был я весь как запущенный сад, был на женщин из зелья падки. Разонравилось пить и плясать, и терять свою жизнь без оглядки. Мне бы только смотреть на тебя, видеть глаз златок карий омут, и чтоб прошлое не любя, ты уйти не смогла к другому. Поступь нежная, легкий стан, если б знала ты сердцем упорным, как умеет любить хулиган, как умеет он быть покорным. Я б навеки забыл кабаки, и стихи бы писать забросил, только тонко касаться руки и волос твоих цветом бусин. Я б навеки пошел за тобой, хоть в свои, хоть в чужие дали. В первый раз я запел про любовь, в первый раз отрекаюсь скандалить. Не жалею, не зову, не плачу. Все пройдет, как с белых яблонь дым.
увядание золотом охваченный, я не буду больше молодым. Ты теперь не так уж будешь биться, сердце тронутое холодком, и страна березового сица не заманит шляться босиком. Дух бродяжи, ты все реже, реже расшевеливаешь пламени уст. О, моя утраченная свежесть, буйство глаз и половодье чувств! Я теперь скупее стал в желаниях. Жизнь моя, иль ты приснилась мне? Словно я весенней гулкой ранью проскакал на розовом коне. Все мы в этом мире тленны. Тихо льется с кленов листьев медь. Будь же ты вовек благословенна, что пришло процвесть и умереть. Гаснут красные крылья заката. Тихо дремлют в тумане плетни. Не тоскуй, моя белая хата, что опять мы одни и одни. Чистит месяц соломенной крыши, обойменные синью рога. Не пошел я за ней, не вышел провожать за глухие стога. Знаю, годы тревогу заглушат. Эта боль, как и годы, пройдет. И уста и невинную душу для другого она бережет. Не силен тот, кто радости просит, только гордые в силе живут, а другой изомнет и забросит, как изъеденный сырью хомут. Не с тоски я судьбы поджидаю, будет злобно крутить пороша, и придет она к нашему краю обогреть своего малыша. Снимет шубу и шали развяжет, примостится со мной у огня и спокойно и ласково скажет, что ребенок похож на меня.
вечером синим, вечером лунным, был я когда-то красивым и юным. Был я когда-то красивым и юным. Неудержимо, неповторимо, все пролетело далече мимо. Сердце остыло, и выцвели очи, синее счастье, лунные ночи. С 4 на 5 октября 1925 года. Интересное было время. 25-й год. Давайте еще раз прислушаемся к этим стихам. Вечером синим, вечером лунным, был я когда-то красивым и юным. Неудержимо, неповторимо, все пролетело далече мимо. Сердце остыло, и выцвели очи. Синее счастье, лунные ночи. И в это время Есенину было всего 30 лет, а он уже печалится о своей прошедшей юности. Интересно, да, что вот в наше время нам уже по 50, по 60 лет, а некоторым и по 70, и мы чувствуем себя молодыми. Если организм нормально, хорошо работает, и особых проблем нет, то человек и в 50, и в 60, 70 чувствует себя молодым. А Есенин уже в 30 чувствовал себя старым, как бы прожитым. Казалось ему, жизнь казалась ему уже прожитой. Интересный факт. Вот уж вечер, роса блестит на крапиве, я стою у дороги, прислонившись к иве. От луны свет большой прямо на нашу крышу, где-то песнь соловья вдалеке я слышу. Хорошо и тепло, как зимой у печки, и березы стоят, как большие свечки. И вдали за рекой, видно за опушкой, сонный сторож стучит мертвой колотушкой. Мы теперь уходим понемногу в ту страну, где тишь и благодать,
Может быть, и скоро мне в дорогу бренные пожитки собирать. Милые березовые чащи, ты земля и выровнен пески. Перед этим сонмом уходящих я не в силах скрыть моей тоски. Слишком я любил на этом свете все, что душу облекает в плоть. Мир осинам, что, раскинув ветви, загляделись в розовую водь. Много дум я в тишине продумал, много песен про себя сложил, и на этой на земле угрюмой счастлив тем, что я дышал и жил. Счастлив тем, что целовал я женщин, мял цветы, валялся на траве, и зверье, как братьев наших меньших, никогда не бил по голове. Знаю я, что не цветут там чаще, не звенит лебяжьей шеи рожь. Оттого пред сонмом уходящих я всегда испытываю дрожь. Знаю я, что в той стране не будет этих нив, золотящихся во мгле. Оттого и дороги мне люди, кто живут со мною на земле. Вечер черные брови насупил. Чьи-то кони стоят у двора, не вчера ли я молодость пропил? Разлюбил ли тебя не вчера? Не храпи, запоздалая тройка, наша жизнь пронеслась без следа. Может, завтра больничная койка упокоит меня навсегда? Может, завтра совсем по-другому я уйду исцеленный навек, слушать песни дождей и черемух, чем здоровый живет человек. Позабуду я мрачные силы, что терзали меня, губя. Облик ласковый, облик милый, лишь одну не забуду тебя. Пусть я буду любить другую, но и с нею, с любимой, с другой, расскажу про тебя, дорогую, что когда-то я звал дорогой. Расскажу, как текла былая наша жизнь, что былой не была. Голова ты моя удалая, до чего ж ты меня довела? Ты меня не любишь, не жалеешь. Разве я немного некрасив? Не смотря в лицо, от страсти млеешь, мне на плечи руки опустив. Молодая, с чувственным оскалом, я с тобой не нежен и не груб.
Расскажи мне, скольких ты ласкала, сколько рук ты помнишь, сколько губ. Знаю я, они прошли как тени, не коснувшись твоего огня. Многим ты садилась на колени, а теперь сидишь вот у меня. Пусть твои полузакрыты очи, и ты думаешь о ком-нибудь другом, я ведь сам люблю тебя не очень, утопая в дальнем дорогом. Этот пыл не называй судьбою, легкодумно вспыльчивая связь, как случайно встретился с тобою, улыбнусь, спокойно разойдясь. Да и ты пойдешь своей дорогой, распылять безрадостные дни, только не целованных не трогай, только не горевших, не мани. И когда с другим по переулку ты пройдешь, болтая про любовь, может быть, я выйду на прогулку и с тобою встретимся мы вновь. Отвернув к другому ближе плечи и немного наклонившись вниз, ты мне скажешь тихо: «Добрый вечер». Я отвечу: «Добрый вечер, мисс». И ничто души не потревожит, и ничто ее не бросит в дрожь. Кто любил, уж тот любить не может. Кто сгорел, того не подожжешь. Грубым дается радость, нежным дается печаль. Мне ничего не надо, мне никого не жаль. Жаль мне себя немного, жалко бездомных собак. Эта прямая дорога меня привела в кабак. Кто ж вы ругаетесь, дьяволы? Или я не сын страны? Каждый из нас закладывал за рюмку свои штаны. Мутно гляжу на окна, в сердце тоска и зной. Катится в солнце, измокнув, улица передо мной. На улице мальчик сопливый, воздух поджаренный сух. Мальчик такой счастливый и ковыряет в носу. Ковыряй, ковыряй, мой милый, суй туда палец весь. Только вот с этой силой в душу свою не лезь. Я уж готов, я робкий, глянь на бутылок рать, я собираю пробки, душу мою затыкать.
Руки милой пара лебедей. В золоте волос моих ныряют. Все на этом свете из людей песнь любви поют и повторяют. Пел и я когда-то далеко, и теперь пою про то же снова, потому и дышит глубоко нежностью пропитанное слово. Если душу вылюбить до дна, сердце станет глыбой золотою, только тегеранская луна не согреет песни теплотою. Я не знаю, как мне жизнь прожить, или под старость трепетно тужить о прошедшей песенной отваге. У всего своя походка есть, что приятно уху, что для глаза. Если перст слагает плохо песни, значит он вовек не из Шираза. Про меня же и за эти песни говорите так среди людей. Он бы пел нежнее и чудеснее, да сгубила пара лебедей.